У минулій програмі українки продемонстрували відмінні вокальні дані чи зможуть росіянки скласти їм конкуренцію? На сцені з'являється бурова Наталя з міста Москва. Пожалуй, скажу, ка я вам да. <клево> Поздравляю вас. Мы вас очень ждем во втором туре. <клево> Чи почує так мусульманка Абдульманова Эльвира? Абсолютное действие диагры, воплощенное в песне Эльвиры. Вы проходите во второй тур. Чи пройде у другий тур полуэктова Наталья?

Маташа, я с первой секунды, как вы появились на сцене, я прям чувствую, как вы не можете от восторга, от наслаждения не улыбаться. Это так? Да, это так, потому что это мой самый первый кастинг в моей жизни. Вы потрясающе поете, прекрасно. Ну, у вас действительно очень хороший, замечательный голос. Но я не знаю, я не уверена. Ну, я могу сказать, чего хочу я. Конечно же, Наташа, я хотел бы послушать вас еще раз. Но только не сегодня. Поэтому пропускаю вас во второй тур. Для того, чтобы послушать вас еще раз, еще раз и еще раз. Спасибо огромное. Спасибо вам огромное. Вы очень талантливы. Спасибо. Натали та еще кольком девчатам пощастило пройти в другой тур. Однако, увидим, чи потраплять они в саму «Виагру».